Сегодня я хочу поговорить о такой наболевшей теме кредиты и лизинг. Вот на самом деле в Украине скотские, хочу подчеркнуть, скотские проценты. И это зависит э, не от нашего автослона. У нас, например, лучшие условия, да, у нас есть э, да, 9% первоначального взноса. Но первоначальный взнос у нас самый маленький во всей Украине. Это мы признаем, и мы номер один в этом. Но процентная ставка, к сожалению, хотелось бы, тоже 9%, процентов, но она далеко не 9%. Вот у меня интересный такой вопрос к вам: брали ли вы когда-то кредиты и лизинг и как вы относитесь в Украине к кредиту и лизингу? И к тебе конкретно, Максим, брал ли ты когда-то кредиты и лизинг и что ты думаешь по этому поводу? Брал ли я кредиты или лизинг? В детстве да, когда-то брал кредит. На что? Было когда-то у меня такая история: брал в банке на карты, помнишь, вы давали да. карточки да. всем налево направо. Э -э брал в привате. Взял, по-моему, на то время, когда мне было лет 19-20, карточку на 3 или на 4 тысячи гривен. И вот помню, что надо было, mm -hmm. э, обязуясь, это частями по 200, по 300 платить. Mm -hmm. Ну, что, ну, понятно, бабок не было. Бабок не было. Да, да. Никто ничего не платил. Э, забыл за эту карточку. Потом вот это мне банк тарабанил. Погасите, погасите. Прошло года два-три, э, Появились деньги. Я полностью эту карточку закрыл, но остались у меня какие-то копейки. И потом мне надо было для какого-то оформления или для чего-то надо было, понял, связано с каким-то оформлением. И у меня якобы на этой карте еще не закрыли какие-то копейки. Из этих копеек накапало у меня там за два года еще такую же сумму трешку. Да, и я тогда пошел в банк, заплатил полностью. При мне ее эту карту перерезали. И это единственный опыт у меня был с э, Друзья, но на самом деле в автосалоне авто несколько банков и финансовых установ. Вы можете прийти и оформить кредит лизинг. В одному місці, тобто, ви можете прорахуватись у різних фінансових установ та банків, як ОТП, автоманія, ОЛФ Фінанс, і найкращі для себе умови. Там і профінансуватись. Ми робимо сервіс для вас. А всі автомобілі з прорахунками скільки платити в телеграм-каналі, переходьте, дивіться.